Одна вещь в вашем гардеробе завтра может изменить все. 15 февраля. Единственный день в году, когда это работает. Наденете правильно, болезни отступят. Ошибетесь, упустите шанс до следующего сретения. Я сам проверял 3 года подряд. Простуды отступили. Хронический кашель, который мучил каждую зиму, прошел. Совпадение? Может быть. Но соседка сделала то же самое. У нее колени болеть перестали. Какую именно вещь надеть наизнанку? В какое время суток? И почему именно сретение – день особый для тела? Слушайте внимательно. Через минуту узнаете, какую именно вещь выбирали знахарки, чтобы болезнь ушла навсегда. 15 февраля работает не так, как все думают. Большинство считают сретение обычным церковным праздником – свечки, служба, домой. А потом удивляются, почему ничего не меняется. Фокус. Сретение – единственный день в году, когда зима буквально передает власть весне. Не постепенно, не плавно, резко. В этот момент природа замирает на границе. Странно ведь? И ваше тело тоже. Почему это важно лично вам? Потому что на границе все обнуляется. Болезни, которые накопились за зиму. Слабость, которая тянется месяцами. Хронические проблемы, на которые врачи только разводят руками. Сейчас объясню, почему снять вещь раньше заката значит потерять все здоровье на год. Но есть условия. Окно открыто ровно сутки. С рассвета 15 до рассвета 16. Пропустили. Ждите следующий год. Теперь главное. Многие делают это не задумываясь. Надевают свитер наизнанку, куртку, кофту и ждут результата. Зря ждут. Что упускают почти все. Работает только то, что касается голого тела, напрямую, без прослоек, нательная рубаха, сорочка, майка в конце концов. Та самая вещь, которую надеваешь первой после сна. Почему именно она? Сейчас объясню. Ткань, которая прилегает к коже весь день, впитывает все: пот, тепло, энергию. И болезнь тоже. Впереди секрет про точное время, когда вещь наизнанку обретает целительную силу. Когда выворачиваешь наизнанку, буквально разворачиваешь хворь от себя. Швами наружу, недуг наружу. Тут парадокс. Чем проще ткань, тем сильнее действие. Лен, хлопок, даже старая застиранная майка. Синтетика почти бесполезна. Она не дышит, не впитывает. Мертвая ткань. Пальто поверх, свитер. Можно хоть 3 слоя, но первый обязательно вывернутый. Остальное просто одежда. Ошибка, которая все портит. Некоторые выворачивают и надевают на пару часов. Дескать, символически. Нет. Минимум до заката. Полный световой день. Дальше расскажу, что нужно сделать. С вещью вечером 14-го, иначе обряд не сработает. Иначе болезнь не успевает выйти, только R. И есть часы, когда делать категорически нельзя. Большинство уверены, достаточно просто вывернуть вещь наизнанку утром 15-го. Надел и готово. Это грубейшая ошибка. Но большинство уверены, достаточно. Просто вывернуть вещь наизнанку утром 15-го. Да надел и готово. Вот это грубейшая ошибка. Ткань должна пройти подготовку. Без нее ритуал не сработает вообще. Вечером 14-го – ключевой момент. Именно этот вечер определяет все. Пропустите его, и утренние действия окажутся пустой тратой времени. Первое – стирка, но не в машинке, только руками. Почему? Машинка смывает механически, а нужно энергетически. Руки передают намерение воде. Теперь внимание. В воду добавьте соль. 3 щепотки крупной каменной, к счастью, не морской, не йодированной, обычной каменной. Соль вытягивает из ткани все, что накопилось за год. Каждую болезнь, каждый страх, каждую тревогу, которую вы носили в этой вещи. Температура воды чуть теплая. Горячая убьет структуру ритуала. Холодная не раскроет соль. Дальше сушка. И тут ловушка, в которую попадают почти все.
Вывешивают на балкон или во двор. Логично же, там быстрее высохнет. Но это уничтожает весь смысл. Вещь должна напитаться теплом вашего дома, энергией очага. Зимний холод снаружи несет совсем другой заряд. Он сковывает, а не исцеляет. Повесьте в комнате. Пусть сохнет всю ночь. Что из этого стоит? Место, куда вы положите вещь после сушки, не менее важно, чем сама стирка. Выходит дело, положите неправильно. Соль-ткань ждет твоего прикосновения, но в строго определенный момент. Большинство надевают вещь наизнанку, когда придется. Проснулись в обед, надели, позавтракали, вспомнили. И удивляются потом, почему не работает. Обряд привязан к солнцу, не к часам на стене, а к моменту, когда первый луч касается земли. Большинство надевают вещь наизнанку, когда придется. Проснулись в обед, надели, позавтракали, вспомнили. И удивляются потом, почему не работает. Обряд привязан к солнцу, не к часам на стене, к моменту, когда первый луч касается земли. 15 февраля вы открываете глаза и сразу, не вставая с кровати, надеваете рубашку швами, на швы собирают то, что вышло за ночь. Именно поэтому вывернутая вещь надевается на голое тело. Первая ошибка, которую совершают 9 из 10. Надевают изнанку поверх обычной одежды. Самый близкий к коже. Сверху — обычная одежда. Рубашка, свитер, что угодно. Изнанка полностью скрыта. Почему именно так? Ткань наизнанку создает защитный барьер между телом и внешним миром, но барьер работает только при прямом контакте. Прослойка между кожей и изнанкой, и эффект исчезает. Вне сомнений, как если бы вы надели перчатки, а потом пытались согреть руки через них, в чужих глазах. Тут строгий запрет. Никто не должен видеть вывернутую вещь. Вообще никто, даже случайно, даже на секунду. Чужой взгляд наизнанку — это как дыра в защите. Через нее уходит все, что вы пытаетесь сохранить. Поэтому и прячем под верхней одеждой. Тем не менее, не из суеверия, из практического расчета. Сколько носить? От момента надевания до заката солнца. Сняли раньше — ритуал не завершен. Надели позже восхода, опоздали к началу. Идеально проснулись, первым делом надели вывернутую вещь, сверху обычную одежду. И так до вечера. Если в течение дня вам нужно переодеться, на работе, в гостях где угодно, изнанка остается на теле. Думаю, понятно. Меняете только верхние слои. Но есть 3 ситуации, когда ношение придется прервать. Вот уж нет. Как ни странно, и 2 из них большинство даже не подозревают. То, что редко связывают с этим обрядом повторения. Большинство надели рубаху наизнанку утром, сказали слова 1 раз. И все. Думают, готово. Нет, это только треть работы. Почему 3 раза? Потому что хворь цепляется к телу в 3 волны. Утренняя — самая слабая, дневная набирает силу, вечерняя укореняется на ночь. Пропустите хоть одну, она закрепится. Рассветные слова вы уже знаете. Теперь полдень, ровно когда солнце в зените, ни раньше, ни позже. Иначе говоря, те же слова, как рубаха вывернута, так и хворь из тела вон. Но тут важно, говорите тише, чем утром, почти шепотом. День слышит иначе. 3 раз перед закатом, когда солнце касается горизонта. Здесь, наоборот, громче, уверенно. Вы провожаете болезнь вместе с уходящим светом, однозначно. Перепутаете громкость, эффект смажется. Запомните: утро — обычный голос, полдень — шепот, закат — твердо, воду. Если в доме есть церковная свеча, особенно сретенская, освященная именно 15 февраля, это усиливает все втрое. Зажгите ее, поставьте стакан с чистой водой рядом, не вплотную, на расстоянии ладони, 10 минут, не больше и не меньше. Свеча должна гореть все это время. Потом 3 глотка. Между повторениями слов. После утреннего, после полуденного, после вечернего.
Нет сретенской свечи? Обычная церковная тоже работает. Но есть нюанс, который большинство не знают. А вот и нет. Свечу нельзя задувать. Никогда. Только пальцами или специальным колпачком. Задуете, развеете все, что она собрала. Что критично. Все это ношение, слова, вода. Работает только до определенного часа. Снимите рубаху не вовремя, хуже, чем если бы вообще не начинали. Грустно, когда именно снимать, и что делать с рубахой потом об этом дальше. И там есть момент, который переворачивает весь смысл обряда. Один раз — это ничто. То, что редко связывают с этим обрядом, повторение, большинство надели рубаху наизнанку. Утром сказали слова один раз, и все. Думают, готово. Нет. В принципе, и это только треть работы. Да почему 3 раза? Вот потому что хворь цепляется к телу в 3 волны. Вот утренняя, самая слабая, вот дневная набирает силу. Вечерняя укореняется на ночь. А пропустите хоть одну, она закрепится. И рассветные слова вы уже знаете. Теперь полдень. Вот ровно, когда солнце в зените, ни раньше, ни позже. Слышали? Те же слова, как рубаха вывернута, так и хворь из тела вон. Но тут важно, говорите тише, чем утром. Почти шепотом. И день слышит иначе. До 3-й раз перед закатом. И когда солнце касается горизонта, а здесь, наоборот, громче. Уверенно. А вы провожаете болезнь вместе с уходящим светом, а перепутаете громкость, эффект смажется. И запомните утро, обычный голос, полдень, шепот, закат, твердо и воду. Если в доме есть церковная свеча, особенно сретенская, освященная именно 15 февраля, это усиливает все втрое. Зажгите ее. Несмотря на это, поставьте стакан с чистой водой рядом. И не вплотную, на расстоянии ладони. 10 минут. И не больше, и не меньше. И свеча должна гореть все это время. Потом 3 глотка. Вот между повторениями слов. А после утреннего, после полуденного, после вечернего. Дело в том, нет сретенской свечи. А обычная церковная тоже работает. Но есть нюанс, который большинство не знают. Свечу нельзя задувать. Никогда. А только пальцами или специальным колпачком. А задуете-то развеете все, что она собрала. И тут что критично. Именно, все это один раз — это ничто. Просто попробуйте. Но вот что действительно. Имеет значение момент снятия. Большинство снимают вещь наизнанку, когда попало. Вечером, перед сном, когда вспомнили. И удивляются, почему не работает. Большинство снимают вещь наизнанку, когда попало. Вечером, перед сном, когда вспомнили. И удивляются, почему не работает. Потому что момент снятия важнее момента надевания. Мало ли что. Парадокс. Весь день вещь собирала на себя информацию о вашем теле. Догадываетесь? Каждый час изнаночная сторона впитывала то позже. Солнце ушло, забирать некому. Здесь большинство совершает роковую ошибку. Сняли вещь вовремя и просто бросили ее в стирку. Все. Обряд не просто не сработал, он развернулся против вас. Равильно утилизировать. 3 варианта. Выбор зависит от тяжести болезни. Первый — огонь. Это для серьезных случаев. Хронические проблемы, затяжные недуги, все, что мучает годами. Вещь сжигаете на улице. Ни дома, ни на балконе, только на открытом воздухе. Пепел собираете и закапываете. Где? Подальше от жилья. Минимум 100 шагов от любого дома. Второй вариант — земля. Для средних недомоганий. Частые простуды, слабость, то, что приходит и уходит. Вещь закапываете под сухим деревом. Тут, внимание, дерево не должно быть плодовым. Яблоня, груша, вишня — категорически нет. Иначе болезнь перейдет в плоды. Идеальное место — перекресток 3 дорог. Ни 2, ни 4. Именно 3. А если пропустите этот шаг? Попробуйте сами проверить. Наденьте вещь после обряда снова через неделю.
Почувствуйте тяжесть, будто камень на плечах. Это та самая болезнь, которую вы пытались снять. Она никуда не делась. Просто ждала в ткани. Третий вариант расскажу отдельно. Он для особых случаев, когда болеет не один человек, а вся семья. Там другой принцип. И вещь не уничтожается, а передается. Кому именно и как? Потому что здесь есть обряд, который работает сразу на всех домочадцев. Работает просто, но только если знаете возрастной порог. И большинство родителей совершают грубую ошибку. Главное что? 3 года. Запомните эту цифру. До 3 лет ребенку ничего наизнанку не надевают. Почему? Потому что до этого возраста его энергетическое поле еще не отделилось от материнского. Он буквально часть матери. Что тогда делать? Мать надевает свою вещь наизнанку, свою собственную, и носит ребенка на руках минимум час в первой половине дня. Через ее тело защита переходит к малышу. После 3 уже другой разговор. Берете детскую вещь. Но какую именно? Распашонка или майка? Строго хлопок. Ключевое — вещь должна быть уже ношенной. Новая с магазина бесполезна. У нее нет связи с ребенком, нет его энергии. Она пустая. Минимум 3 стирки до сретения. Тогда ткань впитала тепло тела, пот, дыхание во сне. Стала частью ребенка. Слова произносит мать. Ни бабушка, ни няня, только та, кто родила. Всегда голос должен быть тихим, почти шепотом. Ребенок может спать в этот момент. До 3 года меняют все необратимо. И те, кто ухаживал за лежачим больным, знают это лучше других. Спросите любого из них, помогали ли обычные методы всретения. 9 из 10 скажут «нет». Потому что для тяжелобольного обычный обряд не работает. Попробуйте сами проверить одну вещь. Спросите любого, кто ухаживал за лежачим больным, помогали ли обычные методы всретения. Что поделаешь? Вот 9 из 10 скажут «нет». Почему? И потому что для тяжелобольного обычный обряд не работает. Нужна усиленная версия. И большинство делают критическую ошибку. Человек не встает с постели. Логично было бы надеть на него вещь наизнанку, верно? Ну и дела. Неправильно. Вещь не надевают, ее кладут. Под простыню, прямо под спину больного, на весь день, с рассвета до заката. Но кто именно это делает? Ключка-супружеская связь — это договор, а кровь — это канал передачи силы. Перепутаете, вещь пролежит впустую. И раз уж заговорили об ошибках, есть еще 3 запрета, которые многие нарушают машинально и теряют весь эффект обряда. Увы и ах. Первый — волосы и ногти. Болезнь ищет именно такие места. Она буквально цепляется за срез, как репей за шерсть. Бесспорно. Подстриглись утром, к вечеру горло заболит. Проверено не раз. Что удивляет? Деньги. Казалось бы, тут займы. Объясняю. В этот день денежный обмен работает как мост. Дали кому-то в долг, передали часть своего здоровья. Взяли у кого-то, забрали его болячки себе. Человек может выглядеть абсолютно здоровым. Но энергетически он уже несет что-то. И через деньги это переходит. Попробуйте сами отследить. Вспомните, когда последний раз болели после праздников. Не давали ли кому денег накануне? Третий запрет — мусор. До заката ведро стоит дома. Жестко? Да. Но логика простая. Вместе с мусором в сретение уходит не только грязь. Уходит защита, которую вы только что активировали обрядом с одеждой. Вынесли пакет в обед. Обнулили все утреннее. Ждите темноты. Солнце, село. Тогда вы носите. Что получается? Надели вещь правильно, но нарушили запрет. Результат нулевой. Хуже того, можете притянуть обратное. Но запреты — это защита. А есть еще усиление. То, что умножает действие обряда в разы. И тут начинается самое интересное. Теперь разберу то, что многие делают машинально и теряют весь эффект обряда. 3 запрета. Нарушите хоть один, считайте,
Зря надевали вещь наизнанку. До первой — волосы и ногти. 15 числа к ножницам даже не прикасайтесь. Почему? Когда отрезаете часть себя в сретение, создаете открытую точку. Вот болезнь ищет именно такие места, и она буквально цепляется за срез, как репей за шерсть. А подстриглись утром, к вечеру горло заболит. А проверено не раз. Что удивляет? Деньги. Оказалось бы, тут займы. Объясняю. И в этот день денежный обмен работает как мост. Ну, дали кому-то в долг, передали часть своего здоровья. Ну, взяли у кого-то. Забрали его болячки себе. Человек может выглядеть абсолютно здоровым, но энергетически он уже несет что-то. И через деньги это переходит. И попробуйте сами отследить. Вспомните, когда последний раз болели после праздников. Каково? Вот. Не давали ли кому денег накануне? Ну, третий запрет — мусор. А до заката ведро стоит дома. Жестко? Да, но логика простая. Вместе с мусором в сретение уходит не только грязь. Да уходит защита, которую вы только что активировали обрядом с одеждой. А вынесли пакет в обед, обнулили все утреннее. Ждите темноты. До солнца село, тогда вы носите. Что получается? Вот надели вещь правильно, но нарушили запрет. Результат нулевой. Вот, хуже того, можете притянуть обратное. Но запреты — это защита. А есть еще усиление. Вот то, что умножает действие обряда в разы. И тут начинается самое интересное. И это работает. Работает просто. Но вот парадокс. Большинство бросают обряд именно тогда, когда он начинает действовать. Почему? Потому что в первые 3 дня вам может стать хуже. Да, хуже. Температура поднимется, старая боль вернется, усталость навалится. И тут люди паникуют, думают, не сработало, снимают рубашку, выбрасывают. Все на смарку, а это как раз главный признак того, что обряд запустился. Болезнь выходит. Она не уходит тихо, она сопротивляется. 3 дня терпите. Думаю, не снимайте раньше срока. К концу недели — перелом. Внимание! Если все сделано верно, на 6-7 день почувствуете странную легкость. Сон станет глубже. Проснетесь без обычной тяжести в теле. Силы появятся будто из ниоткуда. Но есть еще один индикатор — сны. После сретенского обряда люди видят одно и то же. Снится, что снимаете грязную одежду, или моетесь под сильной водой, или выходите из темного помещения на свет. Любой из этих снов — подтверждение. Болезнь отпускает. Где теряют эффект? На радостях. Человек почувствовал облегчение и забыл про завершение. А обряд требует закрытия. Без него энергия рассеивается. Через месяц тело сопротивляется, значит, работает. Но эта работа имеет смысл только если ее закрепить. Большинство делают обряд и на этом останавливаются, а через неделю все возвращается. Потому что пропускают 3 дня после, а эти 3 дня важнее самого ритуала, но только если закрепить. Большинство делают обряд и на этом останавливаются. Через неделю все возвращается. Почему? Потому что пропускают 3 дня после. Эти 3 дня важнее самого ритуала. Каждое утро, как только открыли глаза, еще лежа в постели, произносите вслух: «Здоровье со мной, хворь позади». Точно говорю. 3 раза. Ни шепотом, ни про себя. Голосом. Вибрация закрепляет то, что утром выпить натощак. Ясное дело, но если вы все же пропустили 15 февраля, не паникуйте. Есть запасной день, один единственный. 27 марта. Ровно 40 дней после сретения. Почему именно 40? Запасной день. Значит, все так же делать. Нет. Правила другие. Полностью. Вещь надеваете не с утра, строго с полудня, и снимаете до заката. Опоздали на 5 минут, все на смарку. Солнце село, обряд сломан. Дальше. Слова произносите не 3 раза. 5, именно 5. 4 мало. 6 перебор. Облегченный вариант требует усиления словом, грубо говоря.
Главное отличие. Интересно, вещь после обряда нельзя оставлять. Ее сжигают. Обязательно. В февральском обряде вещь хранит защиту. В мартовском забирает болезнь. Оставите дома, болезнь вернется. С процентами, последствиях. Пропустили оба дня, февраль и март. Год без защиты. Целый год. Каждая простуда цепляется. Каждая хворь задерживается дольше. Организм как дом без замка. Заходи, кто хочет. По правде сказать, знаю случаи. Люди откладывали 3 года подряд. Потом удивлялись. Почему болеют чаще ровесников? А ответ простой. 2 дня в году. Всего 2, и оба пропущены. Запомните числа. 15 февраля – основной. Буквально 27 марта – запасной. Третьего шанса нет. Но даже если все сделали правильно, есть вещи, которые обнуляют результат. Одна ошибка в течение недели после обряда, и считайте, не делали ничего. Первая ошибка — стирка. 7 дней эту вещь нельзя стирать. Вообще, даже если испачкалась, даже если кажется, что запах появился. Не трогайте, почему? Вода смывает не только грязь, она смывает то, что вещь впитала во время обряда, всю защиту, весь заряд. Одна стирка, ткань снова обычная. Что делать, если срочно нужно? Повесьте на балкон, на мороз. Холодный воздух очищает, но не смывает. Это единственный допустимый способ. Вторая ошибка — давать другим. Никто не должен трогать эту вещь. Никто, ни муж, ни жена, ни дети, ни родители, даже случайно. Был случай, женщина все сделала идеально. Утром 15-го. На рассвете молитву прочитала, а потом муж взял ее кофту, думал своя, надел на минуту. Все, защита перешла на него, а у нее 0. Поэтому после обряда уберите вещь отдельно, в свой шкаф, в свой ящик, туда, где никто не полезет. Третья ошибка — жаловаться на здоровье. Вот это важно. 7 дней после обряда нельзя говорить о болезнях. Вообще. Даже если что-то болит. Спросят, как себя чувствуете? Отвечайте нормально, хорошо, терпимо. Любое нейтральное слово. Но не перечисляйте симптомы. Не обсуждайте диагнозы. Не жалуйтесь подругам по телефону. Слово материально. Особенно в эти 7 дней. Скажете «болит спина», закрепите боль. Скажете «давление скачет», оно продолжит скакать. Обряд работает, но вы сами его блокируете. Четвертая ошибка — сомневаться. Сделали — забудьте. Не проверяйте каждый час, работает или нет. Не ждите мгновенного чуда. Не думайте, наверное, ерунда все это. Сомнение — это дырка в защите. Маленькая, но достаточная. Через нее утекает все, что накопили. Верите — работает. Сомневаетесь — не работает. Простая механика. Теперь о том, что усиливает обряд. Есть 3 дополнения. Необязательные, но мощные. Первое — святая вода. Не пить. Побрызгать на вещь после того, как сняли. 3 раза. Крестом. Сверху вниз, слева направо. Потом дать высохнуть естественно. Не вытирать. Где взять? В любом храме. Или осветите сами. Есть молитва на освящение воды. Читается над обычной водой из-под крана. 3 раза подряд. Вода меняет структуру. Второе дополнение — соль. Щепотка в карман той самой вещи. Если карманов нет, зашейте в подол. Маленький мешочек из натуральной ткани. Хлопок или лен. Синтетика не годится. Соль впитывает негатив. Работает как губка. Через месяц выбросьте и зашейте новую. Старую нельзя использовать в еде. Только выбросить. Лучше в проточную воду. Третье дополнение — красная нить. На запястье. Левая. Завязать нужно 7 узлов. Каждый узел — одно желание о здоровье, не вслух. Про себя. Нить должна быть шерстяная, натуральная, красного цвета. Не розовая, не бордовая, именно красная. Яркая. Носить, пока сама не порвется. Когда порвется, значит отработала. Сожгите и развейте пепел на ветру.
Эти три дополнения вместе дают тройную защиту. Вещь наизнанку — основа. Вода, соль, нить, усиление. Но даже без дополнений обряд работает. Просто медленнее, просто слабее. Если болезнь серьезная, лучше использовать все. Теперь разберем частые вопросы. Их задают постоянно. Вопрос первый. Можно ли делать за другого человека, например, за ребенка, или за пожилого родителя, который сам не может? Ответ – да, но с условием. Вы должны надеть его вещь, не свою, именно его, и он должен знать об этом. Согласие обязательно. Без согласия не сработает. Даже если человек болен и не понимает. Даже если ребенок маленький. Нужно хотя бы формальное «да». Кивок, слово, что угодно. За человека без сознания делать нельзя. За умершего тем более. Только за живого и согласного. Вопрос второй. Что если 15 февраля я на работе, с утра до вечера? Нет возможности надеть вещь наизнанку. Ответ. Наденьте под одежду. Майку наизнанку под рубашку. Никто не увидит, никто не узнает. Эффект тот же. Или встаньте раньше, на рассвете. Сделайте обряд дома. Потом переоденьтесь и идите на работу. Главное — успеть до заката. Все, что после заката, уже не считается. Вопрос третий. Работает ли это для хронических болезней? Диабет, гипертония, артрит — то, что не лечится. Ответ — работает. Но не так, как вы думаете. Болезнь не исчезнет, но станет легче. Меньше обострений, меньше боли, меньше таблеток. Это не замена лечению, это дополнение. Врачей не отменяйте, лекарства не бросайте. Но добавьте обряд, увидите разницу. Вопрос четвертый. Можно ли повторять каждый год? Или одного раза достаточно? Ответ – повторяйте. Каждый год. 15 февраля. Защита накапливается. Первый год слабая. Второй сильнее. Третий еще сильнее. К 5-му году почти непробиваемая. Люди, которые делают это десятилетиями, болеют редко, очень редко. И выздоравливают быстро. Потому что защита многослойная. Вопрос пятый. Что если я атеист, не верю в Бога, не хожу в церковь? Сработает? Ответ – сработает. Это народная традиция, она старше христианства. Сретение – да, церковный праздник, но обряд с одеждой языческий. Он работает на другом уровне. Молитву можете не читать. Замените на любое позитивное намерение. Слова о здоровье, о силе, о защите, своими словами. Главное — искренне. Теперь о том, чего многие не знают. Есть обратный обряд. Для тех, кто хочет не защититься, а очиститься. Убрать уже существующую болезнь. Делается так. Та же вещь. Тот же день. Но не на себя надеваете. Снимаете с себя. Объясню подробнее. Утром 15-го надеваете вещь наизнанку. Носите весь день. До заката. А на закате ей снимаете и сжигаете. Полностью, до пепла. На улице. Не в доме. Пепел в землю. Закопайте там, где не ходят люди. Под деревом, в лесу. За городом. Вместе с вещью сгорает болезнь. Буквально. Вы ее снимаете с себя. Уничтожаете. Но тут важно. Вещь должна быть не жалко. Потому что вы ее потеряете навсегда. Не берите любимую кофту. Возьмите что-то старое, что-то, что и так собирались выбросить. И еще этот обряд делается только один раз. Для одной болезни. Повторить нельзя. Если болезней несколько, выбирайте главную. Самую тяжелую. Остальные лечите обычным способом. Почему только один раз? Потому что это жертва. Вы отдаете вещь, получаете здоровье. Обмен. Равноценный. Больше одного раза — жадность, а жадность наказывается. Знаю случаи, когда люди пытались схитрить, сжигали по вещи каждый год. Думали, сейчас от всего избавлюсь. Не работает. После первого раза эффект нулевой. Только вещи зря портили. Поэтому выбирайте с умом. Один шанс. Одна болезнь, одна вещь. Теперь о детях. Тут отдельная тема. Детский организм другой. Чувствительнее.
отзывчивее. Обряд работает быстрее и сильнее. Но есть нюансы. Ребенок до 7 лет делает мама. Она надевает его вещь на себя. Не на ребенка, на себя. Потому что до 7 лет ребенок энергетически связан с матерью. Через нее и защита идет. Ребенок от 7 до 14 делает сам. Но под присмотром. Объясните, что нужно. Помогите надеть. Проследите, чтобы не снял раньше времени. Подросток старше 14, как взрослый, полностью самостоятельно. Ваше дело рассказать. Его дело сделать или не сделать. Насильно нельзя. Даже маленького ребенка. Если сопротивляется, плачет, срывает вещь, отступите. Значит, не его время. Значит, не его путь. И последнее на сегодня. Про знаки. После обряда следите за снами. Первые 3 ночи показательные. Увидите воду, чистую, прозрачную, обряд сработал. Увидите свет, белый, яркий, защита встала. Увидите птиц, летящих вверх, болезнь уходит. А вот если снятся темные коридоры, грязь, что-то липкое, повторите через год. В этот раз не получилось, не страшно. Бывает. Главное — не сдаваться.